Здравствуйте, дорогие подписчики! Сегодня мы с вами снова делаем расклад. Что он думает обо мне сегодня? Позиций будет 3. Загадывайте ваш вариант. Первый, второй или третий. Так, мы начнем с первого варианта. Давайте посмотрим карту-сигнификатор. Это у нас 7 жезлов. Тут у нас происходит какая-то борьба. Так, ну сейчас мы уточним эту карту. Так, какой партнер на сегодняшний день? Ну, смотрите, партнер у нас на сегодняшний день очень даже в позитивном ключе открывается. То есть человек, возможно, сейчас усердно работает. У этого партнера есть какая-то женщина, жена. Возможно, вы проигрываете с женой. Либо, как бы, если вы, так как гадание общее, и если вы смотрите на вашего партнера, который женат, то, возможно, это его жена проигрывается. То есть человек сейчас работает на семью и, в принципе, чувствует себя сейчас полноценным, да, потому что здесь 9 кубков. Либо это проигрываетесь вы, то есть вы для него вот эта вот 9 пентаклей, такая самодостаточная женщина, ради которой он готов трудиться. И по 9 пентаклей можно сказать, то, что он как бы вами одурманен. Так. Какая вы на сегодняшний день? Ну вот, возможно, вы как раз-таки проигрываетесь как любовница у этого партнера, да, и вы как бы считаете вашего партнера своей собственностью, не хотите его ни с кем делить. И по 7 мечей как бы хотите всеми правдами и неправдами этого человека как бы заполучить, да. Ну, не знаю, вот этот вариант все-таки, мне кажется, больше подходит женщинам, которые находятся в статусе любовницы. Так, ну посмотрим дальше. Так, что у партнера на душе по поводу вас? Ну, смотрите, да, здесь все-таки проигрывается любовный треугольник по 3 кубков. И партнер к вам тоже стремится. Ну или он хочет как бы вести с вами такой праздный образ жизни. Потому что вот здесь у нас на карте люди, которые веселятся, увеселения такие, да? Вот. Ну и по рыцарю мечей можно сказать, что человек как-то стремится к вам проявиться в том числе, да? Здесь еще карта скорости. Так, хорошо, что вы чувствуете к этому партнеру на сегодняшний день?
Но вы чувствуете, что как будто у вас все идет к завершению. И вы сейчас ушли в затишье. Так. Так, есть ли перспектива отношений с этим партнером? Так, интересно. Возможно, у вас у самой тоже есть два каких-то партнера. Потому что здесь и рыцарь пентаклей, и король кубков выходит. Так, ладно. Что все-таки партнер думает о вас на сегодняшний день? Он как-то готов тоже бороться за вас, и карта семьи выходит. Либо здесь партнер как бы находится в выборе между семьей и вами. И у него как бы внутренняя борьба есть. Ну и, собственно, сигнификатор у нас тоже такой, карта, где карта отстаивания своих границ, карта борьбы. Так, ну смотрите, давайте так скажем, подведем итоги, что я все-таки здесь вижу, что этот вариант подходит женщине, которая находится в статусе любовницы и у которой ну, есть партнер, который находится в семье. Либо, если все-таки это не так, и вы загадали этот вариант, да, если вы просто в отношениях и знаете, что никакого третьего лица нет, то ну, человек здесь все равно готов бороться за вас. Но все-таки вот я хочу сказать, что мне кажется, этот вариант проигрывается как то, что вы находитесь в статусе любовницы. Ну, не знаю, вот как-то карты по-другому не показывают здесь. Так, ну давайте совет карт Таро для вас. Ну, вы можете управлять этой ситуацией в любом случае. Вы можете управлять вот этим королем мечей. Вот, и в ваших руках есть все возможности, чтобы управлять этим человеком и быть с ним. Тут уж дальше как события лягут. Ну, вообще, в принципе, этот человек воспринимает вас королевой кубков, то есть вы для него женщина, которую он любит. Может быть, семья семьей, но вы для него женщина, которую он любит в любом случае. Вот, ну что ж, будьте аккуратны. Ну, по крайней мере, карта показывает, что у вас сейчас есть все возможности, чтобы быть с этим человеком и управлять этой ситуацией самой. Конечно, через какое-то время, может быть, мы сами вершим свою судьбу, да, и судьба может как-то... Ну, в общем, все зависит от ваших действий.
как вы решите. Вот, ну, вот такой вот первый вариант. Пишите, как как у кого проигрывается, и не забываем то, что это общий расклад, да? Так. Ну вот на данный момент у первой позиции сейчас идет как бы такая борьба. Борьба за свое. Так, спасибо, первый вариант. Давайте перейдем ко второму. Так, второй вариант. И сигнификатор у нас карта звезда. Извините, я курю кальян, как всегда, как обычно. Что можно сказать по карте звезда? Это у нас карта надежды или то, что партнер вас воспринимает как своим некоторым идеалом. Так, либо вы проигрываете сейчас как бы на расстоянии, да, и расстояние мешает вам построить нормальные отношения. Так, давайте посмотрим, какой партнер на сегодняшний день. Так. Интересно. Давайте сразу выложим карты, какая вы на сегодняшний день. Ясно. Так, смотрите. У партнера есть карта туз жезлов, и у вас есть карта дьявол, говорящий нам о том, что вас друг к другу безумно тянет. У вас друг с другом есть сильная такая страсть. Возможно, вы не понимаете, почему вас жутко тянет друг к другу. Тут карта дьявол. Либо кармическая какая-то у вас связь друг с другом, и вам надо отработать какие-то уроки. Либо просто вот как бы туз жезлов и карта дьявола нам больше намекает на сексуальную привязанность друг к другу. У вас взаимное это очень. Но вот все остальные карты, да, и с его стороны, и с вашей стороны говорят о том, что партнер сейчас чувствует себя очень таким, ну, как бы опустошенным. Тут еще был какой-то конфликт, видимо, с вами. Вы находитесь в позиции выбора и тоже как бы к партнеру очень осторожно относитесь, как будто у вас был какой-то конфликт, да, и вы после этого как бы находитесь в такой позиции, что не доверяете партнеру. Вот. Ну и партнеру сейчас плохо тоже. Ладно, что чувствует партнер к вам на сегодняшний день? Ну, он хочет как бы все воскресить, но он сейчас в подвешенном состоянии. Но мысли у него есть о том, чтобы воскресить с вами отношения как-то. Ну, возможно, вам мешает расстояние, потому что карта звезда, может быть, все-таки здесь указывает на расстояние. Так. Что он вообще думает о вас на сегодняшний день?
Ну, наверное, он как-то ждет шанса с вами все восстановить, но у него здесь какие-то есть подсознательные страхи. В общем, сейчас человек находится в противоречиях. Тут и карта Луна, и карта Солнца одновременно. С одной стороны, ему кажется, что вот, все может быть хорошо, надо начать как-то все заново, по-новому. С другой стороны, что-то его останавливает по карте Луна. Так. Есть ли перспектива отношений у данной пары? Так, смотрите, перспективы такие, что вот тройка кубков выходит, да, и он у нас выходит рыцарем кубков. Немножко намекает нам карта на то, что, возможно, как бы вы можете находиться в любовном треугольнике, и то, что сам вот этот товарищ такой очень любвеобильный, любит женское внимание, и все-таки карта десятки мечей говорит о том, что вы можете поставить точку на этих отношениях, потому что, скорее всего, вас позиция любовного треугольника не устроит. Либо эта карта говорит о том, что человек просто такой очень любвеобильный, может быть, и нет здесь наличия третьего лица, да, но человек может быть очень такой влюбчивый, и вам будет сложно постоянно удерживать его внимание. Так. Давайте совет карт Таро для вас. Что-то здесь все про финансы. 3 карты пентаклевые. Так. Смотрите, здесь проходит такая ниточка в плане финансов. Человек сейчас находится без ресурсов, да? Возможно, без финансов в том числе. И вот по этой карте, по тузу пентаклей, он, возможно, тоже ищет способы, как заработать, как что. И возможно, ваши проблемы с этим партнером как-то основаны еще на финансах. То есть этому человеку нужно как-то очень много работать, чтобы обеспечить вас, чтобы вы стали его женой. Потому что 9 пентаклей часто проигрывается как общее такое понятие жены, потому что здесь у нас женщина, у которой все есть, да. Чтобы обеспечить вот эту вот достойную женщину, этому партнеру надо очень много работать. А он, видимо, у нас немножко такой скупердяй. Не знаю, вот я вот так вот читаю вот эти карты. В общем, если партнер, грубо говоря, настроится на то, чтобы обеспечивать вас, то тогда, возможно, у вас есть перспективы отношений. Но, возможно, он любит растрачивать себя на вот такие праздные увеселения, любит растрачивать себя на внимание других женщин. Но опять-таки тоже расклад общий, да, и если что, пишите, как у вас проигрывается. Может быть, что-то в комментариях я потом доуточню. Вот. Пока так. Но тем не менее, вот карта звезда все-таки сигнификатор, да, либо вы на расстоянии сейчас,
либо я вижу, что у вас здесь очень сильная привязка друг к другу есть. И человек по этой карте может воспринимать вас как какой-то такой недостижимой мечтой для себя. Ну, чтобы эта достижимая мечта была реальна, да, надо как-то работать. Работать над собой, работать в плане финансово, чтобы обеспечить вот такую достойную женщину. Вот. Готов ли он так работать над собой? Вот этот вот вопрос. Да. Давайте зададим вопрос. Готов ли он работать над собой и обеспечивать вас? Ну да, вот он стоит в позиции выбора между тем, чтобы в семье быть, либо между тем, чтобы быть одурманенным любовью. То есть, ну, грубо говоря, он сейчас, скорее всего, в позиции выбора все-таки выбрать ему серьезные отношения с семьей, да, либо продолжать также веселиться. Вот, он вот в таком выборе сейчас находится. Ну что ж, уже хотя бы мысли у человека есть об этом. Вот такой был второй вариант. Спасибо за просмотр. Пишите комментарии. Так. Давайте посмотрим, что у нас сегодня с третьим вариантом. Королева мечей. Ну, здесь у нас женщина, которая очень холодна и готова рубить с плеча. Так. Видимо, кто-то ее обидел. Так. Давайте посмотрим, какой партнер на сегодняшний день. Ну, у нас партнер сегодня выходит императором. Это очень хорошо. Рядом с ним королева кубков, которую он любит. Но, возможно, не особо сильно таки показывает свои чувства к этой королеве кубков. И есть какие-то мечты и иллюзии. Человек находится в каких-то мечтах. Так. Что он чувствует к вам на сегодняшний день? Так. Здесь партнер тоже хочет как-то восстановить отношения после какого-то завершения, да, и вообще проявиться рыцарем кубков. Так, что вы представляете из себя на сегодняшний день? Да, вы очень достойная женщина, около которой должен быть человек, который ее одаривает подарками, как-то защищает, финансово обеспечивает. То есть ради такой женщины нужно работать, трудиться, работать над собой. Так. То есть внутри вы очень такая
огненная, страстная, теплая, то есть умеющая дарить любовь, но на данный момент, видимо, что-то пошло не так, и вы сейчас холодна. Я все-таки думаю, что это вы сигнификатором тут проигрываетесь. В этом варианте все крутится вокруг вас. Как бы вы такая женщина, вот вокруг вас на сегодняшний момент все крутится. Так, что вы чувствуете к загаданному партнеру? Ну, вы его любите однозначно и хотите шанса на то, чтобы этот человек как-то принес вам какую-то новость. Или действительно вот опять пентакли проигрываются. То есть чтобы он как-то вот финансово вас обеспечил, да? Так, перспектива отношений. Перспектива отношений здесь показывает такой вариант, что кто-то из партнеров, возможно, собственник. Готов удерживать другого всеми силами, да? А другой партнер, возможно, немножко так, наоборот, от этого будет отстраняться. Так. Давайте посмотрим. Так. Ну, любит ли вас партнер? Жезлы сплошные. Ну, партнер очень хочет как бы над вами в какой-то степени властвовать и побеждать вас, да? Тут у нас еще император выходил. Ну, смотрите, здесь, конечно, есть процент того, что, может быть, здесь существует еще какая-то женщина, да? Но все-таки нет, скорее всего, все карты женские, которые здесь проигрываются, это, скорее всего, о вас. Только о вас идет речь здесь, и партнер как-то... Партнер просто у нас здесь выходит и императором, и королем, и это говорит нам о том, что он, скорее всего, очень такая властная личность. Может быть, где-то деспотичная. Ну, в общем, лидер в отношениях, скорее всего. Но он и умеет и зарабатывать, и как бы обеспечивать, в принципе, и он готов как-то вот вас побеждать. Немножко даже, может быть, проигрываться эгоистом по карте Солнца. Потому что на вопрос, любит ли он вас тут, все карты вышли о нем. То есть то, что он у нас король, то, что он готов побеждать. И карта Солнца в данном случае можно проиграть как карта эгоизма. Ну, может быть, в хорошей степени эгоизма. Так. Давайте совет карт Таро для вас. Возможно, вы сейчас очень устали по десятке жезлов, и вам нужно сбросить какой-то груз, который вам мешает. Может быть, вы устали от того, что человек постоянно проявляется к вам и пытается выяснять отношения, и вы постоянно, скажем так, насторожены
Вот в таком состоянии находитесь, когда не знаете, откуда прилетит. Не знаю, почему-то вот как карты показывают. Но вам нужно перестать чего-то бояться и сбросить какой-то груз, который вас тяготит. Возможно, вам надо как-то научиться усмирять вашего партнера. Ну, не знаю, со стороны партнера я вижу то, что, в принципе, он как бы готов работать над собой и как бы готов быть с вами. И тут вот он у нас в мечтах о вас выходит, в каких-то планах на вас. Вот, но вы, видимо, пока как-то холодны. И, возможно, он пытается как бы разрушить вот эту стену между вами, возросшую. Пытается вас как-то победить, так скажем, да? Не знаю, вот такой вот у меня третий вариант вышел. Пишите тоже, как у кого проигрывается. Расклад общий все-таки, да? Так. Ну и на этом все, наверное. Спасибо вам большое за просмотр. Я с вами прощаюсь.